Друзья, привет! Вот у вас автомобиль Lada Vesta. Через некоторое время эксплуатации этого автомобиля, это заводская недоработка, сразу скажу, начинает замечаться неприятный скрип в районе подвески автомобиля, там что-то скрипит, пищит. Вот. Если вы начинаете разбираться, что это такое, там скрипит и пищит, оказывается, что это скрипят втулки стабилизатора. Значит, люди смазывают это дело. Вот, ну, хватает эффекта смазывания недели на 2, наверное. После этого скрип возобновляется. Неэффективное решение. Решение найдено этой проблемы. Вот, пока завод не доработал этот косяк, Весты так будут и сходить, так у вас будет и скрипеть. Значит, как можно избежать этого скрипа? Полиуретановые втулки для автомобиля Chevrolet Niva. Значит, они подходят один в один. Просто берете их и меняете. Вот. Хватит, наверное, их, ну, на весь период эксплуатации автомобиля. Производитель B-Tuning, вот, ну, он сейчас называется Втулка. Втулка.ру. Вот они. Недорого стоит и прекрасное решение. Это дело. Вот, ну, хватает эффекта смазывания недели на 2, наверное. После этого скрип возобновляется. Неэффективное решение. Решение найдено этой проблемы. Вот. Они подходят один в один. Просто берете их и меняете. Вот. Хватит, наверное, их, ну, на весь период эксплуатации автомобиля. Производитель в районе подвески автомобиля, там что-то скрипит, пищит. Вот. Если вы начинаете разбираться, что это такое, там скрипит и пищит, оказывается, что это скрипят втулки стабилизатора. Значит, люди смазывают. Друзья, привет! Вот у вас автомобиль Lada Vesta. Через некоторое время эксплуатации этого автомобиля, это заводская недоработка, сразу скажу, начинает замечаться неприятный скрип. Пока завод не доработал этот косяк, Весты так будут и сходить, так у вас будет и скрипеть. Значит, как можно избежать этого скрипа? Полиуретановые втулки для автомобиля Chevrolet Niva.